Так, всем доброго времени. У нас было недавно обновление, буквально несколько минут назад. Что там было? Давайте посмотрим, что тут у нас интересного. И здравствуйте. У нас открылся новый офицер. Что ж, давайте сначала посмотрим, что нам написали. Ничего пока не написали. Так, сервер на обслуживание. Так, около 30 минут. Ну, пока еще. Обычно должно приходить сообщение, что вот произошло обновление, мы улучшили то-то, то-то, было добавлено и так далее и тому подобное. Но пока такого системного сообщения к нам не поступало. Пока администрация еще не сформулировала свои мысли. Так, сейчас мы вернемся и посмотрим, что же там такого интересного и забавного происходит, пока мы отправим своих солдатиков убивать зомби. Ведь мы помним, что зомби это очень-очень важно. Так, поставим вот этого вот офицера. Ну что ж, если у нас что добавить, да, у меня есть две, почти 3 звезды Марии. Давайте установим, пускай будет. И пойдем в этот наш отдел офицерский. Смотрим здесь, нажимаем. Так, у меня Мария, можно сказать, собрана. Все части. Можно ее синтезировать, но я пока нет. Жду какого-то мероприятия, чтобы получать какие-то баллы за все это дело. О, и что вот мы видим в самом конце. Вот такой вот у нас появился дядька. Так, надо убрать музычку, наверное, чтобы она не так громко. Вот такая вот история появилась. Есть у нас мелкий какой-то енот или что это такое? Лисенок, непонятно, хвост в кружках, может быть, какое-то интересная зверушка появилась. Так, что пишет здесь? Высокоэнергетический патрон, видимо, начинает работать с 18 уровня. Ну, естественно, получив 18 уровень навыка, открыв 5 звезд, вы получаете вот такого вот интересного дядьку рокера с гитарой смертельная, смертоносная, она дышит огнем. Так, что пишется? Два типа солдат с наибольшим количеством юнитов имеют 30% шанс заставить цель перейти в состояние горения на 2 секунды после атаки. Наносится 30% урона. Ну, все в уроне. Имеются шансы заставить пульку выстрелить по каким-то войскам и чтобы они загорелись. Дальше что у нас? Есть панда на самокате. Что пишет наша панда? Красная панда выпускает импульсы о здоровье и защита всех вражеских юнитов за первые 20 секунд боя. Минус 6,5%. Ну что ж, вот такая вот история с этим всем делом. 30% урона будет наносить этот товарищ, и при этом первые 20 секунд вот этот вот медвежонок будет уменьшать по ходу, видимо, всем, тупо абсолютно всей вражеской армии. Она не направлена на какой-то определенный там вид войск, там первый, второй, третий ряд. Просто пишется, что защита и всех вот вражеских юнитов за первые 20 секунд боя минус 6,5%. Ну что ж, вот такая вот история с новым офицером. Доставайте, люди, деньги и быстренько покупайте нашего Эрика. Вот такая вот история. Так, что появилось что-нибудь? Нет, это просто я поубивал зомби. Ничего пока не приходило. Ну, вот такая вот характеристика, вот такая вот вся история с новым нашим офицером. Так, что у нас? Ну, вот у меня уже 410 тысяч этого самого урана. Движемся к 35-ке сразу с гаражом. Уже вот почти там. Осталось еще там 30 тысяч урана, и мы сможем запускаться и получать новую вот эту вот мэрию вместе с гаражом. Ну что ж,
Пока сильно углубляться в эту историю мы не будем с этим офицером. Есть что есть. Такая вот история. Будем рассматривать его по ходу. Я не знаю, появится ли какой-то ивент там на прохождение. Ну, давайте глянем сюда. Иногда вот там, заходя каждый день, ну, это фигня. Ну, и здесь тоже ничего интересного. Раньше были какие-то такие мероприятия, что нужно вот было там каждый день тупо заходить, и в течение недели мы добирались, там получали там 10 фрагментов этого офицера, ну и как бы его открывали. Но, скорее всего, пока его не будет, этого мероприятия, может выйти чуть позже, когда они там, наша система напишет нам какое-то сообщение, что вот провелись такие работы и выдаст новое какое-то мероприятие. Также непонятно, будет он добавлен вот сюда вот на биржу, пока мы этого не знаем. Будет ли он сразу попадаться в наших вот этих вот сундуках, откроем, вдруг он там. Да, конечно. Так, ну это была, конечно, ирония такая. Ну что, пока такой поверхностный обзор на вот этого вот товарища нового нашего офицера. Скажем так, небольшое знакомство. Дальше будем посмотреть, ну и что-нибудь еще расскажем о нем. Вот как-то вот так вот. Так, что у нас? Ну, здесь дополнительные все вот эти вот медицинское подразделение. Также он ослабление войск дальнего боя, атака вражеского войска, дальность боя. Ну, вот здесь вот нарисована атака, но он не дает вам бонусов к вашей атаке, он просто уменьшает атаку врага. Здесь тоже на уменьшение, ослабление войск среднего боя. Да, он нацелен на ослабление атаки вражеских войск. Ну что, доставайте кошельки, покупайте новых офицеров. Я почему-то в какой-то период, когда вот эта вот вся игра была, когда там начали вводить новых офицеров, ждал отдельного офицера там именно для войск зомби. Но пока такого еще не случилось и, надеюсь, не случится, ибо, ну вот видите, что происходит. Верблюд всеми силами пытается внедрять какую-то новую ерунду и вытягивать людей, тратить деньги. Ну, вот если мы посмотрим вот это вот наше военное подразделение, здесь идут по 3. Наверное, скоро, в каком-то ближайшем будущем, с каким-то периодическим там интервалом они все это обновляют. Я думаю, что будут заполняться и вот здесь вот все вот эти вот клеточки также, наверное, будут подгонять по 3. Вот как вот здесь вот 2 ряда по 3, здесь пока 2 ряда по 2, но будут, скорее всего, по 3, потом по 3 ряда по 3, ну и вот как-то вот так вот. Но не будем в это все влазить, на этом, наверное, будем завершать, а дальше уже будем смотреть по обстановке. На этом все.